Что хочется рассказать про клавиатуру. Она очень довольно качественная. Пластик у нее ржавый. Цвет, подсветка прекрасный. Я не знаю, что еще рассказать, но на самом деле мне понравилась клавиатура, сборка потрясающая. За 5200 рублей, которые я за нее отдал, мне кажется, это вообще недорого. И оно стоит того. Я вообще доволен сильно. Мне реально понравилось. То есть вот послушайте. Пробел так вообще особенно хорошо звучит. Я думаю, что, может быть, я на самом деле еще ее пошаманю немножко, посмотрю кейкапсы, заменю, может быть, на другие, на ПБТ. Вот, может быть, даже внутри у меня есть идея, что там стоит проклеить сами капсы, стучат сами капсы, когда ударяются. То есть это не свич звучит, как многие думают. Свич имеет свой звук, наверное, но это звук движения вниз-вверх, вниз-вверх. То есть он не имеет удара. Вот. Есть свечи, которые переключаются, они имеют вот щелчок. Это Gateron там Brown или Gateron Blue, я не помню. Gateron Red, они не имеют щелчка, поэтому они не звучат. Это не они звучат, когда я нажимаю. Вот. Если аккуратно нажимать, то щелчка-то и нет. Это удар одного пластика, а другой пластик. Вот. Вот она причина. И поэтому я думаю, что если просто по борту капа проклеить, там, не знаю, даже силикон какой-нибудь тоненький слой силикона, то он будет уже мягко стучать, он не будет стучать сильно. Вот. Так что, мне кажется, вполне можно использовать.